Приветствую на моем канале всех охотников, гончатников. Значит, приехали мы прогуляться, я напустил ноту и Волгу. Вот 45 минут прошло, сейчас 12:15, подъем произошел. Вот. Всех не стал отпускать, двоих оставил, карая песню еще в кузове. В общем, как-то так вот. Иду поближе к гону, поближе к лёжке. А то тут низинка есть. Может быть, низиной пойдет. Попытаюсь сейчас низину вот эту перекрыть. И тут еще солонец есть на подъеме. Жировочка, может быть, там даже. Надо зайти, кстати, проверить его, в каком он состоянии. Значит, ошейник на Волге. Потому что в прошлый раз они потерялись у меня, молодежь, им по 9 месяцев. И вышли уже только в темноте, долго я их ждал, часа 3, наверное. Поэтому сегодня нота без ошейника, опытная собака. Вот, ошейник на Волге, чтобы побыстрее можно было ее найти, если что. Блин, пальцы мерзнут. Так, температура сегодня минус 13. И ветерочек такой неприятный. Вот. Такой мелкий снег шел ночью. Лобоуху, короче, засыпало только чуть-чуть. Прям тоненьким слоем. И он такой какой-то, липкий такой чуть-чуть. И деревья такие вот. Так, я не пойму, Волга-то с ней, нет? Точно с ней. Волга тоже лает, значит, она с нотой. Отдает голос. Датчик лая реагирует. Это хорошо, мне будет проще ориентироваться. К дороге идет заяц-то. Там за оврагом. Скажу, сколько метров от меня. Полкилометра почти там за оврагом. Может и завернуть, конечно. Блин, встал я как раз тут. Одни елки, не видать ничего. Вот это заварили они там. Ой, короче, камеру забыл сегодня. GoPro. Снимает на телефон. Все, зарядился, батарейка, все приготовил. И не положил в сумку ее. Ладно, ребята, выключаю, короче. Пальцы вообще прям отваливаются.
Блин, прошел и прямо врагом. Там такое место открытое, я там стоял. Засранец. Сейчас клешкой завернет. Или дорогу перепрыгнет. Что-то из двух. Ой, да, друзья, в общем, стоял я ведь тут на овраге, вот тут нормально просматривается. Можно было его увидеть. Прошел прям вот 40 метров от меня. Вот так вот, вдоль дороги, короче. Сейчас покажу. Если будет видать. Вот так вот прошел прямо. Если бы я здесь стоял, не поднимался бы он туда, наверх. Потому что он туда сначала пошел. Думал, сейчас дорогу там перепрыгнет. Я бы, конечно, его перевидел или добыл. Ну, заяц, хитер. Прям передо мной ведь завернул, а? Как я его не увидал, не знаю. Точно. Короче, накидал он им на повороте на Лёшку. Как я и говорил. Или налево на дорогу перейдет, или направо пойдет на Лёшку. Точно направо пошел. На Лёшку. В сторону Лёшки своей. Собаки от меня сейчас 260 метров. 270. Сейчас нагонный след опять встанет. Не знаю, что, куда идти. Пойду во враг, наверное, опять. Там хоть ветер потише. Деляночка вот небольшая. Тут, видимо, накидал им или жировал, может, здесь. Они и запутались. Четко прям на Лёшку идет.
Паразит уже на второй овраг перешел. Я уже от машины отошел километр 300 по дороге. Увел их на Лёшку, и там и скулы, перемолчки. Потом все-таки они вышли тут с многоследицы-то. Как будто заяц там на обочине сидит. С классиком, с черным. Гоняет уже 2 часа 15 минут по такому снегу.
На краю оврага стою. Там овраг. Так идет. Собаки 400 метров. Ой, уже 600 ушли. Короче, он паразит такой. Уходит на длинную. Петлю делает и встает типа в свой след назад. В конный. Что такое, сфокусироваться не может. Вот, а я синий-то я тут вдоль дороги. Вот я от дороги отошел немножко. Опять на Лёшку пошел ведь. Ой, как он достал уже. Сейчас на овраге они гоняли. Тут что, лес разутый, звонкий такой. Я вообще тут кайфанул, конечно. Не знаю, передаст ли это телефон. Но лес просто гудит от двух выжловок. Песня и Волга, еще раз повторюсь. Вон там где-то подняла его. Гонит русская гончая нота. И Волга что-то пытается. А песня не отдает голос. Хотя тоже там рядом с ними.
Хотя были позавчера на жировке на большой. Какашки заячьи есть, как дрожже в шоколаде щелкает по несколько штук. Значит, будет тоже гонять. Охота бы ее голосок послушать. У нее вообще прям должен быть хороший. $204 упорол. Ой, да, пока снимаешь, короче, всех зайцев прокараулишь. Пока в эти навигатор посмотришь, пока камеру включишь. На телефон надо мужикам в группу заснять.